Салат летний. Картофель молодой, вареный 200 грамм. Огурцы свежие 200 грамм. Помидоры свежие 200 грамм. Лук зеленый 100 грамм. Яйца 2,5 штуки. Сметана 200 грамм. Молодой картофель очистить, отварить и мелко нарезать ломтиками. Огурцы нарезать ломтиками, помидоры кружочками, зеленый лук мелко нашинковать. Картофель овощи соединить и заправить сметаной. К сметане можно добавить соус южный.